Спеціальний гість студії новини сьогодення директор міського комунального підприємства Херсон Теплоенерго Володимир Петрович Пепель. Вітаю вас. Добрий день. цієї зими погодні умови склалися не дуже сприятливо. Хотілося б дізнатися, як ваше підприємство справляється з аварійними ситуаціями і чи є у вас впевненість у безпроблемному завершенні опалювального сезону. Ну зима есть зима, и каждый год мы говорим о том, что погодные условия погодные условия. Я уже говорил в этой студии, что когда, что мы готовимся к межотопительный период именно к зиме, к сложным жестким погодным условиям. На сегодняшний день, но ну, я считаю пик тех погодных условий минусовых температур уже прошел, то, что был. Мы отработали, считаю, с честью коллективу наш. Да, я буду, наверное, не искренне, если я скажу о том, что у нас аварийных ситуаций не было, они были, но мы их вовремя устраняли. Поэтому хочу сказать о том, что, или надеюсь о том, что отопительный сезон в этом году у нас пойдет успешнее, не хуже, чем прошлые года, наверное, даже и лучше. Потому что мы готовились, как я уже говорил, летом, и за счет Фінансування бюджету городського, за що фінансування средств. От. Поэтому я вважаю, що тобі на сезон у нас буде удачний. Ну, З року в рік постає питання боржників. Як підприємство бореться з цими боргами і як вони взагалі впливають на вашу роботу? Ну, нічого другого я вам не можу сказати по поводу роботи з нашими задоволеннями. Робота як була, так і є. Я эту работу делю на три, скажем, таких этапа. Первый этап это вопрос, который связан с то, что мы сейчас с вами разговариваем, через СМИ, через бигборды и так далее, где мы обращаемся к нашим горожанам, к нашим потребителям услуги о том, что необходимо платить. Второй вопрос это когда наши службы. Я уже говорил, делает так называемый автодозвон, то есть к нашим должникам, которые имеют уже больше тысячи гривен задолженности, значит, у нас э, есть такая программа, где дозваниваются по автодозвону, и предупреждают, это тоже в свое время дает, как бы, положительный эффект. Третье и, наверное, самое действующее, это к злостным, как я их называю, неплательщикам нашим, это тогда, когда уже включаются в работу наши юристы, включается в нашу работу служба, которая подает исковые заявления в суд, и суд уже принимает соответствующее решение, и дальше отрабатывается вопрос с исполнительной службой. Это уже крайняя мера, которая может быть. Ну, пользуясь эфиром, хочу сказать о том, что мы не всегда сторонники, и поверьте, и коллектив наш, и я не сторонник именно принятия таких жестких мер, но ситуация нас вынуждает это делать, потому что платить за газ нужно, за электроэнергию платить нужно. Налоги платить нужно, зарплату людям платить нужно, и в конце концов готовиться к следующему топительному сезону тоже, тоже нужно. Поэтому, если действительно есть в семье, ну мало ли что бывает, какие-то такая ситуация, где люди не смогут заплатить, значит, мы всегда говорим о том, что каждый наш абонент может прийти к нашу службу и составить договор с Мы договор составляем на три года. Если человек не может, кажется, в течение трех лет погасить эту задолженность, он обращается до органа исполнительной власти согласно законодательству, и там можно в принципе делать экструктиризацию до 5 лет. Ну, могу вам сказать, что некоторые хитрят в этом плане, в каком плане хитрят, составляют договор ресуртеризации, но при этом свои обязательства не выполняют. Поэтому это автоматически передается в суд и исполнительную службу. Наши действия, и хочу сказать, наверное, и плюс то, что наша услуга по крайней мере, я так считаю, что она качественная, и многие об этом говорят. Вот, позволяет о том, что вот мы с вами сейчас встречаемся в февраль месяц, то есть взять за наш отопительный сезон, вот то время, которое прошло, то у нас процент оплаты, я считаю, очень большой именно по населению. Вот на и именно этот период времени это где-то порядка 67%. Это ну, достаточно большой процент, который позволяет нам вовремя платить и заработную плату, рассчитываться с налогами. Мы... Як і теплова організація, ми маємо задолженець за газ. Ну, по крайні мере, ми 50% від поступлення дені кожен день нам на розчне счет. Ми даємо за газ у студії новини сьогодення. Був директор міського комунального підприємства Херсон теплоенерго Володимир Петрович Пепель.